예, 오늘은 우리 불신자들도 알고 있는 가룟 유다, 너무나 유명하고 또 우리 기독교회사에 또 성경에 또 예수님의 사역에 아주 안 좋은 쪽으로 큰 획을 그었던 그런 사람입니다. Мы сегодня будем говорить о Иуда Искариоте, который даже и неверующие даже много знают, и также и верующие. Это был хороший таким примером, так скажем. 예, 유다를 그냥 유다라고 그러지 않고 이 가룟 유다 이렇게 얘기합니다. Говорят не просто Иуда, говорят Иуда Искариот. 가룟 유다는 필요한 사람입니다. Иуда Искариот, он нужный человек. 예수님이 이 땅에 오셔갖고 그리스도 사역을 하시는 일에 있어서 가룟 유다는 아주 중요한 역할을 해야 돼요. Иуда Искариот, пока находился, когда Иисус, получается, вел свое служение, он делал очень важное, так скажем, свое служение в своем деле. 예수님은 이 땅에 죽으러 오셨어요. Иисус пришел для того, чтобы умереть. 그리고 죽으셔야만 됩니다. И он должен был умереть. 그래야 우리 죄 문제가 해결돼요. Тогда наши грехи разрешаются. 그리고 죽어야 부활을 해요. И он должен был умереть для того, чтобы воскреснуть. 그래야 하나님의 아들이라는 증거가 됩니다. И тогда будет это свидетельство того, что он есть сын Бога. 근데 예수님이 죽으시려면은 예수님은 죽을 죄를 짓는 분이 아니잖아요. Но чтобы Иисус умер, Иисус же он не сделал такие вещи, чтобы прямо умереть. 누군가를 통해서 예수 죽이는 일이 일어나야 돼. Он сам не мог умереть, поэтому через кого-то должны были такие дела, чтобы он умер. 그래서 예수님은 가룟 유다를 통해서 죽음에 이르게 됩니다. И поэтому через Иуда Искариот Иисус потом умирает. 그렇게 해서 하나님의 뜻이 이루어져요. И так свершается Божья воля. 굉장한 비밀이죠, 이거는요. Очень удивительная тайна. 이 это. 세상에 어떤 종교도 이런 어마어마한 일은 일어나질 않아요. На этой земле никакая религия такое не может сделать. 그러니까 가룟 유다 마음에 사탄이 들어가잖아요. И в сердце Иуда, получается, явился сатана. 근데 중요한 거는 악역이 필요한데 누가 악역으로 쓰임 받느냐 이거거든요. Да, нужны иногда и злые люди, но вопрос, кто будет использован в этом? 그래서 악역으로 쓰임 받는 사람은 참 안 된 사람이죠. Да, которые использованы в плохом деле, конечно, они не очень жалкая жизнь у них. 근데 누군가는 꼭 그 역할을 해야 돼. Но кто-то должен сделать такую роль. 근데 얼마나 복이 없으면은 그런 역할을 하는데 쓰임 받냐 말이죠. Но насколько у этого человека не было благословения, что он играл такую роль? 그래서 예수님이 차라리 가룟 유다는 안 태어났으면 좋을 뻔했다. И поэтому Иисус говорит, было бы хорошо, чтобы Иуда Искариот даже чтобы не родился. 여러분 그렇다면은 이 가룟 유다와 같은 이런 사람이 어차피 이 시대에 있습니다. Тогда на этой эпохе есть такие люди, как Иуда Искариот. 어쩌면은 나도 가룟 유다와 비슷한 그런 일을 할 수도 있는 거예요. Даже в каком-то мере я даже могу сделать такие дела, как и сделал Иуда Искариот. 언제 그러느냐? Когда? 그 속에 사탄이 들어가면은 무슨 짓을 할지 모르는 거예요. Когда сатана входит в твое сердце, тогда ты не знаешь, что ты сможешь сделать. 여러분 그 마르쿠스 브루투스라고 여러분들 아시잖아요. Вы же знаете Маркус Брустуса. 이 사람이 그 시저의 최고 충신이잖아요. Он же действительно очень поклоненный был человеком. 이 사람이 시저 케사르를 이제 암살하잖아요. 자기의 주군인데. Убивает, получается, своего кесаря. 그리고 오늘 이 유다, 이 가룟 유다는 예수를 이제 팔아먹고 이제 죽음에 이르도록 하잖아요. А Иуда Искариот продает, так скажем, Иисуса и делает так, чтобы Иисус был 요 мертв. 사람들의 특징이 뭐냐? Какая особенная характеристика этих людей? 이게 배신자라는 뜻이에요. Они, получается, как сдавалы. 그래서 이제 주로 저 서양에서는 이제 이 대명사로 저 브루투스 같은 놈, 가룟 유다 같은 놈 이런 표현을 이제 많이 쓰는 거예요. И даже иногда также используют, говорят такие слова, то, что ты похож как Иуда или там. 이제 배신자라는 거에 이제 그 다른 명칭이 브루투스 그다음에 가룟 유다. Или, так скажем, тот, который отвергнул или там сдавала. 어떤 분이 죽음을 체험을 했어요?
Какой-то человек, он, например, умер. 우리 뭐 유튜브 보면 좀 많이 나오잖아요. 뭐 전국 죽음을 체험하고 천국도 구경하고 뭐 지옥도 구경했다고 하는 사람들. Есть же такое, то, что мы в Ютубе также видим, некоторые люди говорят, то, что я испытал смерть, я испытал там ад или там наоборот 그게 рай. 맞는지 틀리는지는 모르겠어요. Не знаю, это правда они говорят или нет. 근데 분명히 천국과 지옥은 있습니다. Но непременно есть ад и рай. 근데 그 지옥을 경험한 사람들이 여러 명이 하는 공통점 가운데 하나가 이거예요. Но те люди, которые испытали, говорят, что ад, а они вот говорят так. 지옥 중에서 가장 극심한 지옥에 있는 사람이 배신자래요, 배신자. Говорит, те, которые находятся в аду, это те люди, которые вот так предают других 다른 людей. 뭐 살인마도 있고 뭐 흉악범도 있고 막 그다음에 전쟁 일으킨 뭐 많이 있잖아요. Есть много людей, которые плохие люди, убийцы есть, которые там войну делают. 근데 어쨌든 이거는 뭐 믿든지 말든지고 Не знаю, это верить или нет. 중요한 건 이만큼 배신자는 나쁘다는 거죠. Ну, что означает, что вот эти люди, которые сдают так других людей, они вот очень плохие. 근데 배신자 되고 싶어서 되는 게 아니거든요. Но они же не становятся от того, что они хотели быть такими людьми. 하나님의 그 중요한 그 절대 주권 가운데에 누군가가 하나님의 뜻을 이루는데 악역으로 등장해야 돼. Непременно в Божьем суверенитете абсолютно должен быть такой человек, который, получается, будет использован как злой человек. 여러분, 그래서 우리는 이런 일이 우리 주변에 일어나지 말아야 되겠죠. И поэтому вот такие дела в нашей жизни, конечно, желательно, чтобы не происходили. 그런데 우리가 절대로 정말 이 시대에 이제 내일 이제 기도 수첩에 나올 건데 우리는 세계복음화 해야 됩니다. Мы, конечно, завтра также будем говорить в ежедневнике, то, что мы должны делать евангелизацию всего мира. 우리는 세계복음화를 위한 역사적 사명을 가지고 이 땅에 태어났어요. Мы на этой земле родились, имея призвание Господа, то, что мы будем делать евангелизацию всего мира. 역사적 사명보다 더 중요한 하나님의 언약적 사명을 가지고 이 땅에 왔어요. Мы имеем предназначение эпохальное и также заветное. 30년 이상 복음 운동하면서 제가 내린 결론은 한 가지입니다. Ведя движение благой вести в течение 30 лет, я сделал только одно заключение. 예수는 그리스도, 기도 24. Иисус есть Христос и молитва 24. 그래서 나타나는 보호자의 비밀. И так происходит тайна престола. 그러면은 어쨌든 세계복음화 하는데 이런 일은 계속 일어나. И тогда, делая евангелизацию всего мира, вот такие дела будут происходить. 근데 여러분 전혀 상관없어요. Но знаете, 하나님의 뜻은 아무도 막을 수 없이 일정하십니다. никакого отношения с нами не имеет. Почему? Потому что Божья воля непременно 그래서 제가 свершится. 볼 때 제일 중요한 비밀이 뭐냐면요. 이 생명선 두 개를 잘 우리가 갖는 거예요. Я смотрю то, что самое важное для нас это вот иметь два, так скажем, две жизненные пути, линии. 그게 바로 호흡과 기도입니다. Это есть дыхание и молитва. 앞으로 우리 교회에 치유의 뜰이 있잖아요. У нас также в церкви же есть же двор исцеления. 또 우리 또 힐링하우스 응답을 받는 우리 집사님 가정이 있단 말이에요. И также есть семья, которая получает ответ как Healing House. 앞으로는 237에서 치유받을 사람들이 올 겁니다. И в дальнейшем придут много людей, которые будут получать исцеление из 치유들이 있으니까는. 237 стран, потому что есть 거기서 двор 뭐 하느냐? исцеления. И что они там будут делать? 이것만 하면 돼요. Достаточно делать это. 진짜로 이것만 하면 저는 된다고 봅니다. Действительно, только это делать, я считаю. 물론 의학의 힘을 빌립니다. Ну, конечно, мы будем также использовать и 우리가 медицину, 음식이라든지 운동이라든지 다 이제 합니다. питание или спорт, все будем делать. 그러면서 이거를 할 거예요. И будем делать и это. 이거를 하면 어떤 일이 생기느냐? Что происходит, когда мы 여러분 делаем? 이거 하는 장소가 나만의 한적한 곳이에요. И место, где я это буду делать, это есть мое покойное, уютное место. 여기에서 조용하게, 그다음에 차분하게, 깊이 있게, И на этом месте очень тихо, покойно и глубоко, 천천히, 길게. медленно и долго. 그러면서
아주 편안하게 и очень мирно. 이렇게 될 때 여기에서 보좌로부터 나타나는 게 있습니다. И отсюда проявляется то, что выходит от престола. 이렇게 될 때 우리는요. 말씀과 기도와 전도 이 흐름을 탈 수 있고요. Итак, мы сможем вести это течение слова, молитва и проповедование. 지역과 이 나라 이 다섯 흐름을 잘 탈 수 있어요. И регионы, и нации. Все вот эти 5 течений мы можем завоевать. 자, 이게 이 한적한 곳 요게 이 복음 운동을 하고 30년 만에 정리가 된 거예요. Уютное вот это место, вот делая движение благой вести, спустя 30 лет я это понял. 한적한 곳을 내가 찾아가잖아요. 쓰잘데없는 생각들 없어집니다. Нахожу себе уютное место, знаете, там никакие мысли не приходят ко мне. 하나님이 기뻐하시는 생각을 막 하게 돼. 나도 모르게 하게 돼. Ненужные, точнее. А я только начинаю думать о том, что Бог желает. 왜냐 한적한 곳에 그냥 간 게 아니거든요. Почему? Потому что я не просто так иду туда. 내 목적을 가지고 한 게 아니에요. Я иду не своей целью. 그럼 여러분들이 어느 정도 수준이 되셔야 되느냐? И у вас на каком уровне вы должны стоять? 오로지 하나님께 가까이 가고 보호자에 가까이 가기 위한 목적으로 나도 모르게 자꾸만 한적한 곳에 가고 싶어. Чтобы для того, чтобы быть все ближе к Божьему престолу, чтобы у вас хотелось, чтобы находить это покойное, уютное место. 거기 가갖고 뭐 다른 거 뭐 하겠습니까? 한적한 곳인데. И что вы там будете что-то другое, иное делать? 굉장히 차분해져요. Вы будете очень покойными. 그리고 굉장히 내가 진실되죠. И ты становишься очень искренним. 그리고 하나님 앞에 굉장히 솔직해집니다. И ты действительно перед Богом начинаешь говорить всю правду. 그래서 그 시간에 이렇게 길게 깊이 있게 천천히 호흡하는 거. И так медленно, и так же глубоко, и так же очень долго делаешь свое дыхание. 그러면서 하나님께 계속 이렇게 이제 대화하고 질문하고 이제 이렇게 하는 거예요. И так с Богом ты спрашиваешь у Него и разговариваешь с Ним. 그러면은 점점 하나님의 뜻이 막 깨달아집니다. И тогда все больше и больше ты будешь осознавать Божью волю. 내가 뭘 해야 되는지 깨달아져요. Ты будешь осознавать, что тебе нужно 또 지금의 делать. 이 상황들이 왜 일어나는지 보이게 돼요. И ты будешь видеть, почему такие дела у тебя происходят. 여러분 세계복음 하다 보면은요 별의별 일이 다 생깁니다. Знаете, делая евангелизацию всего мира, разные дела происходят. 별의별 일이 생길 때마다 영향을 받으면 어떻게 되겠어요? Если разные дела такие происходят, и каждый раз получать влияние, что 우리 будет? 영향 많이 받잖아요. Да, мы же люди, которые 우리 получаем 인간은 별 влияние. 수 없이 환경의 동물이거든요. Мы люди, которые постоянно получаем влияние от окружения. 그 영향받지 않는 수준이 돼야 돼. Должно быть такой уровень, чтобы я не получал влияние. 그 정도가 아니고 영향을 끼칠 수 있어야 돼 이제는. И теперь не то, не это, а наоборот, я должен влиять на других. 별의별 일이 다 일어날 때 거기에 내가 보호자의 비밀을 이렇게 보여줄 수 있어야 돼요. Когда разные дела происходят, я наоборот должен показать тайну Божьего 그럼 престола. 우리가 그냥 솔직히 우리는 지금 기껏해야 밥 먹고 사는 인생이잖아요. Если честно сказать, мы же просто живем для пропитания, так скажем. 근데 237을 간다, 5천 종족을 향해서 간다. 생각해 보세요. Ну подумайте, мы идем к 237 странам, 5000 племен. 얼마나 더 엄청난 일이 많이 있겠습니까? Какие еще огромные дела будут 얼마나 또 происходить? 이상한 사람도 많겠습니까? Очень много странных людей также встретят. 얼마나 악한 사람, 사기꾼도 얼마나 많겠어요. Очень много злых или там людей, которые будут обманывать. 근데 그런 걸 무시하면서 세계복음 할 수 없잖아요. Но не можем просто игнорировать и делать 또 евангелизацию. 그런 사람들을 뛰어넘지 못하면 어떻게 А 되겠습니까? если не сможем перепрыгнуть таких людей, что будет? 근데 어떻게 뛰어넘냐 말이에요. 우리 연약한데. Как ты перепрыгнешь, если ты самый слабый человек? 그러면 현실은 어떻게 뛰어넘습니까? Как ты перепрыгнешь свое настоящее? 세상과 사탄은 어떻게 뛰어넘냐 말이에요. Этот мир и эту сатану, как ты произойдешь? 근데 이 비밀 가운데 있으면 저는 가능하다고 봅니다. Но если ты находишься в этой тайне, я считаю, что это возможно. 저는 잠깐 이런 생각을 했어요. Я даже так подумал. 내가 아프리카 가서 한 달 정도 살 수 있을까? Смогу ли я в Африке прожить 1 месяц? 내가 인도 가서 한 3개월 살 수 있을까? Смогу ли я прожить 3 месяца в Индии? 오로지 아침에 일어나서 그냥 밥 먹고 무조건 현장만 가. Утром просыпаясь, покушаю, иду на места.
그리고 거기에 24 운동을 일으켜. и делают движение 24. 가능하면 맨발 걷기 붐도 일으켜. Если возможно, и даже босиком делать 그렇게 해서 движение. 계속 예수는 그리스도만 얘기해. И постоянно говорю, что Иисус есть Христос. 5 기초, 5 훈련 얘기할 수 있어요. 5 обучения, 5 также буду говорить разных 세계복음할 вещей. 수 있는 5 조직 세울 수 있어요. И также 5 организаций также могу поставить. 30년 동안 배운 것들 가서 할 수 있겠더라고요. В течение 30 лет, чему я был обучен, я так подумал, что я смогу это. 나머지 시간은 싹 다 기도 24 하는 거예요. Остальное время просто буду делать молитву 24. 그거 저는 할 수 있을 것 같아요. Я так подумал, что, скорее всего, это возможно для меня 그래서 будет. 제가 아프리카 어느 지역을 한번 생각을 했어요. Я так подумал, в Африке в одной тоже район. 까짓거 방 한 칸만 있으면 되고 Ну, маленькая однокомнатная квартира 그 хватит. 다음에 생수 이제 믿을 만한 생수만 몇 박스 싸놓고 Куплю много воды, которую возможно пить. 그 다음에 뭐 해먹을 그것만 좀 이렇게 이제 하고 И купить то, что на продукты тоже. 할 수 있겠어요. Мне кажется, я смогу. 그래서 죽도록 거기서 그냥 계속 복음만 전하고 시스템 세우고 훈련시키고 이렇게. Итак, постоянно передавать благую весть, поставить систему и также обучать. 이렇게 되면은요 나를 넘어설 수 있습니다. Если так будет, тогда я могу превзойти самого себя. 환경과 현실을 넘어설 수 있어요. Я могу превзойти свое обстоятельство, 그래서 свою... 별의별 가룟유다 같은 놈들이 일어나도 상관없어요. И даже вот такие даже люди, если как будут Иуда, ничего страшного. 오늘 그런 관점으로 우리가 이제 가룟유다를 좀 С 살펴보겠습니다. такой точкой зрения мы посмотрим на Иуда Искариот. 이 가룟유다 할 때 이 가룟은 이거는 이 가룟유다 할 때 이 가룟 이거는 라틴어예요. Иуда Искариот — это есть от латинского слова. 그래서 보통 이제 이 이름 뒤에 지역 이름을 쓰는 경우가 많이 있고요. Есть часто то, что под конец имени пишет местность. 그 외에 성을 이제 패밀리 네임 성을 쓸 때도 있고요. Или пишет, получается, фамилию. 다른 별명을 쓸 때도 있고요. Либо, получается, его никнейм. 아니, 다른 어떤 의미가 있는 이 명칭을 쓰기도 해요. Или то, что значение этого имени также пишут. 이렇게 또 캐리오스라고 표현을 하기도 합니다. Иногда используют как кенос. 이거는 히브리어예요. Это от еврейского слова. 자, 근데 이제 이 그 지역 이제 이 캐리오스라고 하는 이 지역이 이스카리오트하고는 이 지역하고 이제 같은 지역이다라는 학자들의 이제 공통된 그런 게 있어요. Есть такое то, что это получается от того же региона, получается, так имя произвели. 그래서 이제 유다는 캐리옷이라고 하는 이 지역 출신이고요. И он получается от этой местности. 근데 여호와를 찬양하라라고 하는 이런 의미를 또 좋은 의미를 갖고 있어요. 또 Еще имеет хорошее значение, что славить Господа. 이름은 이제 좋은 뜻으로 이렇게 이제 한 거죠. Имя очень хороший смысл имеет. 이제 이 뒤에 이제 가룟 유다라고 하는 가룟을 늘 쓰는 이유는 유다가 또 이제 이거 야고보의 아들 유다가 있잖아요. Есть Иуда, получается, Иакова сын. 야고보 사도죠. 이 아포스톨. 사람하고 구별하기 위해서 이 유다는 가룟 유다다 이렇게 이제 얘기하고 있습니다. Чтобы отличить этих двух людей, поэтому мы используем Иуда Искариот. 당연히 뭐 우리가 잘 아는 것처럼 예수님의 제자잖아요. 얼마나 어마어마한 자리에 있습니까? Он также является учеником Иисуса, в хорошем месте находился. 예수님의 제자 12제자 속에 들어간다는 게 이게 뭐 어마어마한 축복, 상상 못할 축복이죠. То, что он был один из учеников Иисуса, это, конечно, лучшее благословение. 근데 이 사람은 12제자 가운데 이 사람이 필요한데 예수를 누군가가 팔아먹어야 돼요. Но для того, чтобы, должен был такой человек, который, получается, предаст Иисуса. 예수님을 팔아먹었다 이거를 갖다가 이 장사 때 쓰는 그 말이 아니고 꼭 배신했다 이 말을 팔았다라고 하는 단어 때 이걸 쓰더라고요. Вот предал Иисуса, и также другими словами тоже говорят, что покинул его. 그리고 이 사람이 돈꾀를 맡은 사람이에요. И это человек был, который держал денежный ящик. 그리고 이 가룟 유다는 예수님을 이제 은 30에 이렇게 이제 팔게 됩니다. И не только он предал, он также и продал Иисуса за 30 серебряников. 예수님을 팔아먹죠. Он его продал.
그리고 이 사람은 마태복음 27장 3절에 나중에 이제 후회를 해요. А потом Матфея 27:3 он потом сожалеет этим. 그리고 마태복음 27장 5절에 자살합니다. И 27 глава 5 стих он самоубийство покачивает. 그래갖고 이제 이 사도행전 1장 18절에도 이제 이 배가 터져갖고 뭐 창자가 흘러나왔다 이렇게 이제 얘기하고 있어요. И в Деянии 1:18 говорится, что его тело разорвалось и внутренности выпали. 중요한 사실은 이 가룟 유다의 마음에 이 사탄이 들어갔다는 거예요. Но важный факт то, что в сердце Иуда Искариот взошел сатана. 어느 날 사탄이 들어갔겠죠. Однажды, наверняка, сатана вошел. 그래서 가룟 유다의 마음에 예수 팔려는 생각을 넣었다라고 요한복음 13장 2절에서 얘기하고 있어요. И поэтому Иоанна 13 глава 2 стихе говорится то, что у него пришло в мысль, что продать Иисуса. 왜 가룟 유다의 마음에 사탄이 들어갔을까요? Почему, вы думаете, сатана вошел в Иуда Искариот? 틈이 보이니까는. Потому что он увидел щель. 사탄이 들어가기 좋은 영적 상태예요. Он увидел то, что очень хорошо, чтобы сатане там 사탄이 бывать. 들어가기 좋은 이런 컨디션이에요. У него было очень хорошее состояние, чтобы сатана вошел. 이런 컨디션은 내가 만드는 거거든요. Такое состояние, знаете, это я делаю. 그래서 이 영적 상태가 너무 중요하단 말이에요. И поэтому духовное состояние очень важно. 뭔가 한 가지에 딱 붙잡히는 사람이 있어. Есть люди, которые захвачены в каком-то в одном деле. 어떤 사람은 와, 저 사람 뭐에 씌웠나 보다. 우리 볼 때 이제 그런 느낌 드는 사람 있잖아요. И даже мы даже ощущаем, даже говорим, то, что что-то в него впало. 그러면은 멈출 줄을 몰라. И тогда этот человек даже не может остановиться. 잠깐 그런 생각이 들 수는 있단 말이에요. Да, он может временно 아, так 저라고 подумать. 뭐 온갖 뭐 이상한 생각 많이 안 들겠습니까? Да, и у каждого человека может быть разные мысли. 근데 중요한 건 그 생각이 열매를 맺는 데까지 가는 건 그건 내 책임이야. Но важно то, что эти мысли, они потом ты делаешь, чтобы эти мысли превратились в плоды, это есть моя ответственность. 딱 이 가룟 유다가 예수님 팔아먹어야 되겠다라는 생각이 들었어도 그때 뉘우치면 되거든요. Даже если Иуда Искариот подумал то, что нужно продать Иисуса, если бы даже он подумал, если бы он сразу поменял это, тогда был шанс. 그때 멈추면 돼요. Достаточно было тогда ему 여러분 остановиться уже. 사람 죽이는 게요 순식간이거든요. Знаете, убить человека это в один момент. 우리는 뭐 사람 안 죽여봐서 모르지만은 혹시 죽여본 사람 있어요? 모르지만은 이게 순간적으로 사람 죽일 수 있겠다는 생각 들잖아요. Конечно, мы люди никогда не убивали других людей. Может быть, есть, которые убили, да? Но могут быть такие моменты, то, что ты внезапно хочешь убить. 근데 그때 멈출 수가 없어 사람은. Но человек никогда не может остановиться. 멈출 수 있다면은 범죄가 많이 줄어들 거예요. Если он мог бы остановиться, тогда не было бы таких происшествий. 근데 누가 멈출 수 없냐? Но кто не может остановиться? 마귀에게 붙잡힌 사람은 멈출 수가 없어. Тот, кто захвачен дьяволом, он не может 근데 остановиться. 우리는 멈출 수 있잖아요. Но мы же с вами можем остановиться. 제가 아무리 화가 나도 내가 사람 팬 적은 나는 태어나서 한 번도 없어. Как бы я бы не был злым, тогда не было такого, чтобы я его избивал 근데 какого-то. 제가 막상 너무 화가 나갖고 싸우면 싸움 잘할 것 같다는 느낌은 있어요. Но есть такое, так как насколько я злой, да, сейчас, например, я вот так кажусь, что я смогу хорошо бороться. 근데 우리는 다 멈추잖아요. Но мы же все останавливаемся в этом. 누구를 미워할 수 있죠. Да, мы можем кого-то не любить. 근데 미워한 그 사람에 대해서 계획을 세우고 어떻게 해서든지 내가 왼수를 갚겠다. 행동으로 옮기면 안 되잖아. Но из-за этой ненависти нельзя же там какие-то планы ставить, как сделать, чтобы этот человек умер, и нельзя, чтобы это произошло в наши действия. 성경은 우리 마음에 떠오르는 생각, 동기를 중요시합니다. В Библии говорится то, что наши мысли и также наши мотивы это очень смотрится. 왜냐하면 그 생각을 내가 의지로 멈추기 힘들어요. Почему? Потому что эти мысли остановить в каком-то мере самому тяжело. 그래서 미워하는 게 살인하는 거다라고 예수님이 얘기했어요. И поэтому Иисус сказал, ненавидеть кого-то это есть и убивательство. 근데 이걸 어떻게 하면 멈출 수 있냐? Но как мы можем это остановить? 이렇게 하면 돼요. Вот так достаточно. 멈추는 정도가 아니고 일단은 그 생각이 안 나 나에게. Не то, что не остановить, а чтобы не было таких 생각이 мыслей. 나는 거는 어쩔 수 없어 인간이기 때문에요. То, что мысли приходят, мы ничего не можем поделать, так как мы 근데 люди. 생각이라고 하는 게 우리 끊임없이 24시간 뭔가 생각이 나잖아요. Мы же постоянно 24
часа о чем-то думаем, 요 생각을 하나님 생각으로 바꾸자. эти мысли давайте поменяем на Божьи мысли. 이런저런 안 좋은 생각 일어날 때마다 행동에 옮기고 또 그 절제하려고 막 노력하고 이러면 얼마나 피곤하고 힘들어요. Когда плохие мысли приходят, потом ты думаешь, как это сделать, или что-то сделать, или как себя вести в этом, это же очень устаешь от этого. 그래서 24를 강조하는 거예요. И поэтому я акцентирую на 24. 24 끊임없이 하나님의 것만 생각이 날 정도로 Чтобы постоянно думал 24 часа о Божьих вещах. 오로지 복음과 전도 현장 그다음에 선교 이것만 생각나도록. Чтобы постоянно ты думал о Боге, о проповедовании, о миссионерстве, о мест действий. 그래 뭐 눈을 뜨든지 감든지 계속해서 세계의 뜰, 금토일, 그다음에 묵상 시대 이게 생각이 나잖아요. 이게. Чтобы как бы ты ни просыпался, открывал свои глаза, чтобы ты думал о 3 дворах и потом о 3 воскресеньях. 그래서 우리에게는 이 영적 서밋 타임이 너무 중요한 거예요. И поэтому для нас очень важно это духовное время саммита. 그래서 우리가 늘 24시간 하는 게 아니고 3집중만 하면 된다. И поэтому нам достаточно делать просто 3 сосредотачивания. 자, 예수님이 이제 가룟 유다에 대해서 얘기를 하는데 마음이 괴로웠다고 그랬어요. Иисус говорил о Иуда Искариот и сказал, что возмутился духом. 왜냐면 예수님이 가룟 유다에 대해서 뭔가 말씀을 하셔야 된단 말이에요. Что-то Иисус должен был сказать о нем. 바울이 그 빌립보 지역에서 귀신 들린 여종을 만나잖아요. Павел также встречается с человеком, который бесноватый. 그때 며칠 동안 괴로워하잖아요. И также он возмутился духом. 여러분 우리가 이렇게 이제 괴로운 마음이 드는 그런 사람 있잖아요. Есть же такие тоже мысли, смотря на кого-то, мы возмущаемся духом. 그 사람이 바로 이제 가룟 유다예요. Вот у Иисуса это было Иуда Искариот. 그래서 예수님이 이 굉장히 마음이 괴로웠다, 트러블됐다 이렇게 돼 있어요. Говорится, что Иисус возмутился духом. 그리고 너희 중 12명 중 하나가 나를 팔 것이다. И он сказал: один из вас предаст меня. 어차피 다는 아니에요. Да, это не были все. 제가 보니까는 500명 가운데 120명이 마가다락방에 들어갔잖아요. Среди 500 людей 120 вошли в горницу Марка. 진짜 우리 시작할 때하고 비슷한 것 같아요. Мне кажется, чем-то похоже даже на нас. 우리 135명으로 제가 이제 대충 기억을 하고 있거든요. 시작할 때. Мы когда начали, я помню, что мы начали от 135 человек. 어쨌든 지금 그렇게 이 500명 가운데 120명, 그다음에 120명 가운데 많은 숫자가 또 유랑민이 돼요. Среди 500 людей 120, из 120 они еще рассеялись. 10개 중에서 9개, 10분의 1만 남았는데 그런데 그것마저도 또 배임을 당한다고 그랬어요. И потом даже из 10 тоже рассеялись и сказали то, что тоже останутся некоторые люди. 오늘 성경 말씀 27절에도 보니까는 사탄이 그 속에 들어갔다 그랬어요. И сегодняшнее Писание, в 27 стихе говорится, что сатана вошел в него. 여러분 사탄이 그 속에 들어가서 뭐 하는지 아세요? Знаете, сатана входит и что делает? 집을 지어요. Он делает себе дом. 여러분 우리 속에 어떤 사람은 속에 뭔가 기생충이 이상한 게 들어가고 속에 집을 짓는 경우가 있잖아요. Есть же такое то, что в наш организме тоже входят какие-то плохие вещи. 사탄이 가룟 유다의 마음에 들어가고 견고한 망대를 세운 거예요. И сатана, войдя в Иуда Искариот, поставил очень твердую башню свою. 그래서 예수님이 이 말할 때 얼마나 예수님이 마음이 좀 그렇겠어요. И вы подумайте, как у Иисуса было сердце. 마태복음 26장 24절 차라리 태어나지 않았으면 좋았을 뻔했다. Матфея 26:24 говорится, лучше было бы этому человеку не родиться. 그리고 베드로도 설교 시간에 이제 베드로가 이제 마가다락방에서 이제 설교를 하잖아요. И также Петр в горнице Марка, он там делал свое служение. 사도행전 1장 25절에 보면은 이제 이 가룟 유다에 대해서 얘기합니다. Деяния 1:25 он говорит о Иуде Искариоте. 그래 가룟 유다는 그래서 자기 길로 갔다 그랬어요. Говорится то, что он пошел по своему пути. 여러분 우리는 지금 망대 여정 이정표의 길을 가고 있습니다. Мы с вами сейчас идем по пути, получается, башни, и также Божьего, получается, указателя. 우리 그 길을 가는 동안에
이런저런 일이 많이 있어요. И пока мы идем по этой пути, разные дела происходят. 그냥 그런 거는 그냥 어차피 지나가는 거니까 지나가게 내버려두면 돼요. Это то, что проходящее, так как проходящее просто 그런 оставьте. 거 하나하나에 매일 필요는 없습니다. Нельзя каждому этому просто касаться. 그 가운데 있는 하나님의 계획만 딱 발견하면 돼요. Просто выявите Божий план, который есть в этом. 그럼 누구도 원망하지 말고 나만 잘하면 돼. Не роптайте на другого человека, просто вы сами хорошо 그래서 делаете. 여러분들이 10가지 문제가 생기면은요. 10번 한적한곳 가세요. Если 10 проблем у вас есть, 10 раз идите в уютное, покойное место. 많은 생각하지 마시고 100가지 문제가 있다 그러면 100가지 그냥 100번 그냥 가세요. 한적한 곳 찾아서 가면 됩니다. Если много, если есть 100 проблем, тогда 100 раз идите в это покойное, уютное место. 요새는 날씨 더우니까는 카페 같은 데 가면 되게 좋잖아요. Сейчас, так как очень жарко, если пойти в кафе, очень уютно. 우리 동네에 있는 스타벅스는요. 가서 커피 안 먹어도 뭐라고 안 그래. У нас в районе в Стабаксе, даже если кофе ты не пьешь, там ничего не 그리고 говорят. 주차 1시간도 찍어줘. И даже они час тебе дают на парковку. 제가 거기 가면 2층 구탱이 내가 가는 자리 있거든요. И там есть место на втором этаже, где я постоянно в уголке сижу. 너무 내가 배가 부르고 이럴 때는 난 안 먹어요. 미안하긴 하지만 하여튼 안 먹어요. Если я наемся, я как бы не старался, я не ем. 그래도 내려오면서는 내가 저 주차하고 등록하고 이렇게 나오죠. Но все равно я спускаюсь, и даже если не поем, я делаю там, получается, 근데 для 한적한 곳에 парковки. 내가 뭐 커피 마시러 가는 거 아니잖아요. Но я же не иду туда, чтобы попить кофе. 혼자 저 카페 구석에 뭐 하려고 가겠습니까? Зачем я один пойду вот в уголке, буду 그게 сидеть в 저한테 кафе? 너무 좋은 시간이야. Это просто для меня очень хорошее время. 여러분 지금 기록적인 폭염이잖아. Сейчас же очень жарко. 산에 가보세요. 되게 시원해. 피서 갔다 왔어 오늘 아주. Попробуйте пойти вот на горы, там очень свежо. 그래서 올라가기 전에 주의사항 얘기했어요. И перед тем, как подняться, мне там сказали, 혹시 어지럽거나 머리가 아프거나 가슴이 조여오면 얘기하라. 헬기 부를 거다. там сказали то, что если будет голова кружится, если вы не сможете дышать, скажите нам, мы даже отправим там, чтобы скорая пришла. 근데 뭐 오히려 시원한 거 있죠 오히려. Ну, наоборот, знаете, было очень даже прохладно. 여러분 복음이면 답니다. Если благая весть, то это все. 복음이 다인 사람한테 기도면 끝나는 겁니다. И у того человека, который благая есть, это все, тогда и молитва это для него 나머지 есть 말은 все. 다 틀린 말이야. Остальные слова это все неправильные 진짜 слова. 복음으로 끝내면 돼요. Достаточно по-настоящему благой вестью покончить. 그 사람이 기도하는 걸 말하는 거예요. И этот человек должен молиться. 그러면 세계 복음화로 연결되는 거예요. Тогда это будет взаимоотношение с 오늘 евангелизацией. 가룟유다 이 말씀 여러분들에게 응답이 되시기를 Я 바랍니다. желаю, чтобы это слово, чтобы для вас было ответом. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу. 하나님의 뜻이 이루어질 줄을 믿습니다. Мы верим, что Божья воля свершится. 하나님의 뜻이 이루어지기 위해서 악한 자가 필요합니다. Ради того, чтобы Божья воля свершилась, нужны даже и плохие люди. 예수의 죽으심을 위해서 가룟유다가 필요했습니다. Ради смерти Иисуса нужен был Иуда Искариот. 7 렘넌트를 위해서 하나님은 악한 자들을 붙이셨습니다. Для ремнантов, 7 ремнантов, ты даже сделал, чтобы были там люди и злые. 그들을 통해서 낙심한 게 아니고 오직 속으로 들어간 것을 알게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы мы не разочаровывались от таких людей, а чтобы мы понимали больше единства только. 우리 안디옥 성도들이 복음으로 완전 끝을 내게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы все прихожане Антиохии, чтобы сделали ответ совершенно в благой вести. 방해받지 않고 기도에 집중할 수 있는 시간과 장소를 갖게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы они нашли также время и место, чтобы, не получая влияния от другого, что могли молиться только перед тобой. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘. Аминь.